Глава о запрете ругать ветер. Убай ибн Кааб рассказывал о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: не ругайте ветер. И если вы увидите в нем то, что вам неприятно, то скажите: о Аллах, мы спрашиваем у тебя добра этого ветра, добра, которое он несет с собой, и добра, которое ему велено творить. И прибегаем к тебе от зла этого ветра, зла, которое он несет с собой, и зла, которое ему приказано творить. Ветер является одним из созданий Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля подчиненным. Всевышний Аллах направляет ветер, как захочет. Вахия ля тамликущай, сам ветер ничем не владеет. Каддахр, подобно времени. Ля ямликущай, ничем не владеет. Валя юдаббиру, и ничем не управляет. Фасаббу рих касабби дахри, поэтому тот, кто ругает ветер, подобен тому, кто ругает время. Ярджу филь хакикати или авияти ляхи джаллавали. На самом деле, в своей сущности, это ругание возвращается к оскорблению Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Так как Всевышний Аллах, он направляет ветра, как пожелает или куда пожелает. Иногда Всевышний Аллах делает так, что этот ветер приносит с собой что-то нежелательное. И этим самым он напоминает Всевышний Аллах своим рабам о покаянии. Напоминает рабам о том, что он мощен над ними. И то, что они не могут, то есть или то, что они нуждаются в нем, субхану ва тааля, то есть и не могут остаться без него даже на мгновение моргания глаза. Иногда подчиняет ветра так, что из этих ветров рабы видят пользу, то есть польза им бывает. Фарих идан ля тамликущай, и поэтому ветер сам по себе ничем не владеет. То есть поношение ветра, каким образом бывает ругание ветра, когда человек начинает поносить его. Кама закарна лякум фибаби даха, как мы говорили в разделе о времени, ляйса минсабби антусов абишидда. То есть не является поношение времени, когда описывается время о том, что это тяжелое время, то есть для кого-то. Также в отношении ветра, как Всевышний Аллах рассказал: берихин сарсарин атия сахараха саба аляяли ва таманията аямин хусума. То есть берихин сарсарин атия, ветром завывающим лютым, то есть завывающим ветром. Так Аллах Субхану ва Тааля погубил народ. Он подчинил его, или он заставил его бушевать над ними 7 ночей и 8 дней без перерыва. Берихин сарсарин атия, то есть ветром завывающим лютым, хаза васфун ляха, то есть это описание этого ветра, ва васфу абишидда, то есть описано тем, что он был сильным, лютым, а васфу абиляусаф описан каким-то описанием, алляти якуну фия шар, то есть которым указание на зло, аляман атат алей, то есть зло в отношении того, над кем бушует этот ветер. Как каулихи матазару минчайна атат алейхи илля джаалятху каррамим. И все, на что он налетал, он превращал в прах. То есть этот ветер. Валяйса газа мин аль-манхин ан. Это не является запретом.